каждым днем. Wow. Пока ничего не меняется, я не могу даже спать нормально. Белиал, <свес> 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 что насчет невесты? Неужели все сатаны собрались вместе? Нам приятно видеть вашу заинтересованность. Мы слышим <свес> этот сумасшедший рев, что безраздельно властвует над всеми нами. Будьте спокойны по поводу невесты. Она по-настоящему сияет, по-настоящему красива, настолько, что ее можно съесть. Ее происхождение, ее духовные способности она олицетворение идеальной принцессы. На сей раз мы думаем, что даже его величество будет доволен. Это прекрасно, но на его месте я бы ничего не ожидал от жулика, который обладает сладчайшей ложью в аду. В случае форс-мажорных обстоятельств у нас есть лично шпион и ближайший родственник, который рассеет все недоговоренности. Я лично прослежу, чтобы моя дорогая кузина исполнила свою роль. 999-й жертвы. Ой, то есть невесты лорда-демона, Ангелы уничтожили ее проклятую семью, а я клянусь своей жизнью, что благородная кровь последней принцессы прольется и оживит земли ада. Скоро она будет ваша. Поверить не могу. Взять совершить судьбу небес, ада и земли. Только чтобы найти эту глупую девчонку. Здесь, в чистилище, вы люди просто невозможны. Тогда фей, который отправился спасать возлюбленную из мира мертвых, тоже невозможен. Для человека вполне естественно желать вернуть тех, кто ему дорог. Я верну Сару. Чего бы мне это ни стоило. Она умерла. Ее нет. Смирись и забудь. Сацуна. Сацуна это ты. Мне так страшно. Мне так холодно. Обними меня, брат. Сара. Все хорошо. Я спасу тебя. Стой. не принцесса. Ты в порядке? Тебя не ранили? <laughs> попался все-таки. На трюк демонихи попался. Ну, осел. А живет, убью самолично. Это я виновата. Я его сюда привела и не предупредила. Я и говорю. Тоже мне святой мессия. Тьфу. Куда собрался? Твой дружочек, между прочим. Дело есть. Глупый человек. Дурак, Сацума. Нам больно смотреть на ваши слезы, наша госпожа. Кто ты? Детский демон. Я чувствую твою силу. И ты не из этих краев. Мы Белиал, правая рука его величества. Пришли из глубины преисподней, чтобы сопроводить последнюю наследницу Рона Гиены, стать нашей 999-й невестой и королевой Ада. Мы верим, что ваша благородная кровь вернет нашего господина из астрального мира. Я, 999-я невеста Люцифера, Ха, ему мало 998 жен, сами становитесь его женами, а я люблю Сцун и не собираюсь горем дьявола, так и передайте. Твой жалкий человек все равно влюблен в другую, его душа похищена по твоей вине. Дитя мое, ты станешь нашей королевой, ад будет твоей семьей. Твоя кровь будет питать его и любые сокровища вселенной. Все будет твоим. Странно. А ваш кузен говорил, что вы будете счастливы. Это же ложь. Ты предал меня. Какая же ты наивная. Не смотри на меня, как будто жалеешь. Я всегда был тебе как прислуга. Хотя мы равны по положению. Я рад, что твой род сгинул. А от твоей смерти будет только польза. Его величество единственное на земле и на песах кто не подается искушению и нашим чарам. До и после падения небес мы решили любить и следовать за ним. Но горится только благородная кровь, поэтому честь выпала вам. И если вы согласитесь, подарок от вашего жениха, этот эликсир вернет мессии душу и отправит на землю, решайте. Что же это за любовь такая, раз вы готовы следовать за тем, кто даже не смотрит на вас? Сацун ищет свою возлюбленную сестру, наплевав на тех, кто за него беспокоится. А я готова отдать жизнь за то, чтобы снова видеть его беззаботную улыбку. Я согласна. После того, как ангелы перебили всю гиену и моих родных, только ты и был моей семьей и поддержкой. Спасибо тебе все равно. Пожелай своей счастья за меня. Все такой же ребенок, как много лет назад. Дракон, хурайхиме. мы восхищение! Мы восхищение! Мы восхищение! Пусть кровь 999 невесты осветит эти земли и все сучье. Добробудится, лорд демон! Почему? Глупый! Я отнял у тебя все, а ты считала меня своей семьей. Даже я в это теперь поверил. Лорду демону нужна благородная кровь. Я все-таки принц. Так что тоже сольду. Всегда мечтал стать королевой. Итак, принц королевой. Я прошу прощения, это невозможно объяснить. Но я, демон, люблю Мессию. Я готова понести наказание. Тысячу раз принести себя в жертву. Лишь бы с ним все было хорошо. Верните ему душу. Прошу вас. Делать невозможное для тех, кто нам дорог. Это так глупо и по-человечески. Правда, напоминает нам кого-то? Кира, ты лорд-демон, ты бросил ад, ты помогал Соцоне стать мессией. Но это же. Невероятно глупо, я знаю. Пусть это будет наш секрет. Видишь, нет разницы, кто ты, ангел, демон или человек. Пока живы, все готовы делать сумасшедшие и невероятные вещи ради любимых. А некоторые даже восстать из мертвых. Передавай привет из школоте. А ну стоять! Не смей игнорировать младшего брата! Люцифер, вернись предатель, у меня к тебе должок. Тебе так идет платье. Я бы сам женился, если бы Сару не любил. Псих, я так волновалась, ты же мог умереть. Месье от проклятий не умирают. Продрых и проснулся, сразу сюда побежал, тебя спасать. Знаешь, вполне естественно, пока бьется сердце, без страха и сомнения делать невозможно, чтобы получить, защитить, вернуть то, что дорого. Слышишь небо? Для живых нет ничего невозможного!